Все началось ранним утром одного теплого июньского дня 1964-го. В аэропорту Майами царило привычное оживление, диспетчеры обменивались короткими репликами по рации, пассажиры в предвкушении торопливо пробирались к своим выходам, над полосой лениво катились тяжелые облака. Среди самолетов, готовящихся к взлету, выделялся серебристо-белый Douglas DC-7 рейса 73, следовавший по обычному маршруту через Карибское море в Пуэрто-Рико. На борту находилось 61 человек, включая экипаж, семьи с детьми, бизнесмены, пожилые пары, несколько туристов и стюардессы, улыбчиво принимающие билеты на входе. Командир воздушного судна, капитан Карл Беверли, имел за плечами более 20 лет налета. Он был уважаемым пилотом, спокойным, точным, ни разу не попадавшим в серьезные ситуации. Его второй пилот Джеймс Эллис готовил документацию и связывался с диспетчерской, проверяя погодные условия на маршруте. В этот день метеорологи не отмечали ничего экстремального, только обычные ливни и ветер, привычные для этого района летом. В 10 часов утра все было готово, стюардессы помогли последним пассажирам разместить багаж, по салону прокатился запах свежего кофе. Моторы зарычали, и Даглас плавно оторвался от земли, набирая высоту под одобрительный взгляд наземной команды. На экранах диспетчерской службы маршрут рейса 73 обозначился яркой зеленой линией. Радары четко фиксировали каждый этап полета. Первые 2 часа прошли без аномалий. Экипаж выходил на связь через каждые 20 минут, докладывая о курсе и погоде. Надвигалась привычная зона, которую много лет называли Бермудским треугольником. В те времена это название уже будоражило воображение. Моряки рассказывали о странных исчезновениях, летчики делились тревожными байками у бара, но официальный мир авиации считал все эти истории не более чем совпадением и суевериями. Однако, когда DC-7 миновал северную границу этого злополучного региона, диспетчеры зафиксировали небольшие помехи в радиосигнале. Капитан Беверли спокойно сообщил: «Входим в облачную зону, возможны временные перебои с радио. Продолжаем полет по расписанию». Следующие 15 минут ничего не предвещало беды. Пассажиры рассматривали облака, дети играли с игрушками, стюардессы готовили напитки. Однако примерно в 12 часов 42 минуты по радио из кабины пилотов поступил последний искаженный шумами сигнал. Турбулентность усиливается. Теряем ориентацию. Повторяю, мы теряем. После этих слов связь оборвалась. В тот же момент на радарах линия рейса 73 оборвалась среди хаотичных помех и быстро исчезла, как будто самолет мгновенно растворился в воздухе. Диспетчеры не сразу осознали масштаб происходящего. Сначала предположили, что это временный сбой аппаратуры, связались с морскими судами в районе, начали передавать аварийные сигналы. В течение нескольких часов не поступило ни одного ответа, никакой электроники, ни одного всплывшего обломка, ни сигнала аварийного маяка. К вечеру в небо были подняты поисково-спасательные вертолеты, над морем кружили гидросамолеты, а береговая охрана обследовала ближайшие острова. Воды Атлантики были спокойны, не было ни пятен топлива, ни следов спасательных жилетов, ни единого куска фюзеляжа. Радиолокационный контроль отметил, что самолет исчез буквально на пустом месте. В течение 3 дней оперативные службы США координировали работы, подключались военные, водолазы, частные яхты и даже рыбаки. Каждый кусок водной поверхности проверялся, каждое малейшее пятно на воде изучалось. Но весь район был абсолютно пуст. Среди родственников началась паника, горячие линии обрывались от звонков, газетчики сыпали громкими надписями, военные вынуждены были собирать пресс-конференции. Армейские инженеры подсчитали, что даже при катастрофе такого масштаба что-то да должно было всплыть, но находили только безмятежные волны. Так рейс 73 стал одним из самых загадочных исчезновений в истории пассажирской авиации Америки. За неделю поиска ни один специалист не смог предложить логического объяснения, куда могли исчезнуть 61 человек вместе с огромным лайнером. Не было ни свидетелей, ни улик, ни единой зацепки, только тишина и шепот волн, унесших одну из главных загадок века. Казалось бы, на этом история закончилась, и все причастные смирились бы с потерей. Но время умеет расставлять свои ловушки, и ровно 60 лет спустя этот рейс внезапно снова возник в самых современных системах воздушного контроля. Спустя ровно 6 десятилетий после исчезновения рейса 73 утро в том же аэропорту Майами не предвещало ничего необычного. За стойками регистрации привычно суетились работники, на взлетной полосе взрёвывали современные реактивные лайнеры, диспетчеры сверялись со списком регулярных рейсов.
Но когда на одном из экранов воздушного контроля внезапно появилось обозначение с позывным, который не значился в расписании ни одной крупной компании, дежурный смены даже не сразу поверил своим глазам. В графе идентификатора отчетливо высветилось «Дельта Чарли 7-3». Оператор тут же переспросил координаты у коллеги, но данные совпадали. Над водами Карибского моря к побережью двигался самолет, которого не должно было существовать. Его отметка шла ровно по старому маршруту, указывая на вход именно в тот сектор, где 60 лет назад исчез Douglas DC-7. В течение первых минут возникла мысль о дефекте аппаратуры или о розыгрыше. В мире иногда встречались авиамошенники с поддельными транспондерами. Однако данные совпадения были пугающе точными. Код борта соответствовал архивам, а высота и скорость полностью повторяли параметры пропавшего лайнера. Система опознания автоматически подключила запись переговоров, и в эфире раздался голос, искаженный временем, но совершенно явственно произнесший: «Майами, — говорит рейс 73, — запрашиваем разрешение на снижение». Служба безопасности за ближайшие минуты подняла по тревоге всех ответственных лиц аэропорта, а к пульту дежурного бросились сотрудники ФБР и представители Национального агентства по безопасности полетов. Пока диспетчеры пытались наладить контакт, самолет продолжал уверенно снижаться к полосе. Дисплей радаров показывал, что это все тот же «Даглас», какой исчез десятилетиями ранее, четырехмоторный, с характерной для 60-х формой фюзеляжа, без малейших признаков аварии или внешних повреждений. На экране видеокамер, установленных вдоль взлетно-посадочной полосы, отчетливо проявился знакомый из архивных фотографий силуэт серебристо-белого корпуса с ливреей старой авиакомпании. Сотрудник службы наземного контроля, который первым увидел приближающийся лайнер, был настолько поражен, что несколько секунд не мог вымолвить ни слова по рации. Когда лайнер коснулся полосы и аккуратно прокатился до места стоянки, сотрудники службы безопасности сбивчиво докладывали руководству аэропорта. На их глазах приземлился самолет, который считался погибшим много десятилетий подряд. В тот же миг к трапу подъехали спецавтомобили, вооруженная охрана и скорая помощь. Заместитель начальника аэропорта, которому тут же позвонили из штаба, сначала решил, что это чья-то неудачная попытка восстановления старого самолета для съемок или музейных экспозиций, но уже при ближайшем рассмотрении сомнений не осталось. Все заводские таблички, даже старый логотип на хвосте, были аутентичны и не имели ни малейших признаков современного ремонта. Дверь самолета открылась спустя несколько минут после полной остановки двигателей. На трап медленно вышли члены экипажа и пассажиры, держа в руках небольшие дорожные сумки и ручную кладь. На их лицах читалось удивление и легкая растерянность, словно они только что приземлились после короткого, привычного рейса. На борту находились ровно 61 человек, все в одежде эпохи 60-х, от узких женских платьев до классических мужских костюмов. Никто не выглядел больным или испуганным, даже дети, которые внимательно озирались по сторонам, но не выдавали признаков истерики или паники. Первые сотрудники службы воздушной безопасности сразу попытались установить личности прибывших. Система проверки паспортов, подключенная к единой базе, зафиксировала поразительный факт. Все документы были подлинными, а даты годности не истекли, словно их владельцы получали эти паспорта накануне полета. Пограничники обменивались короткими взглядами, не зная, как реагировать на подобную несостыковку. Добавляло загадочности и то, что ни в одном из журналов пропусков аэропорта за последние несколько лет не значились подобные имена. Пока по воздуху передавались экстренные вызовы для медицинского и психологического контроля пассажиров, люди из рейса 73 выглядели полностью здоровыми. Врачи не обнаружили у них ни признаков переохлаждения, ни следов долгого пребывания в замкнутом пространстве. Аптечки и стандарты безопасности борта соответствовали нормам, принятым в 60-е. Даже журналы и упаковки еды были идеально сохранены и не выглядели просроченными. Немедленно были вызваны технические специалисты, которые осмотрели борт снаружи и внутри. Обшивка, оборудование и даже топливо соответствовали тому времени, когда самолет исчез. Информация о приземлении немедленно просочилась в СМИ, и к ограждениям аэропорта моментально съехались десятки репортеров и очевидцев. В новостных лентах вспыхнули сенсационные заголовки, а в прямом эфире журналисты показывали кадры медленно выходящих из самолета пассажиров, которые словно шагнули из другой эпохи прямо в современный мир. Пока эксперты лихорадочно сверяли архивы с реальностью, один вопрос становился все громче. Как только все привыкли к мысли, что самолет действительно вернулся, впереди ждал еще более поразительный шок.
ведь все пассажиры выглядели так, словно время для них остановилось именно в тот момент, когда они исчезли. И вот когда официальные лица, врачи и представители различных ведомств зашли на борт Douglas DC-7, их встретила сцена, будто вырезанная из хроники середины 60-х. Пассажиры, спускаясь по трапу один за другим, не выглядели измотанными или старыми, а напротив, их лица и тела полностью соответствовали описаниям и фотографиям из архивов. Шестилетний мальчик из семьи Элис держал в руках все ту же игрушечную машинку, которую описывали его родители в отчаянии много лет назад. Бизнесмен Ричард Уотерс с удивлением оглядывался на необычные автомобили и смартфоны в руках персонала службы, а молодая пара из Техаса, Джуди и Пол Маршалл, не скрывали замешательства при виде множества полицейских и камер. Ни единого нового седого волоса, ни одной морщины, ни болезненных симптомов. Казалось, с ними ничего не происходило с того утра, как лайнер поднялся в небо. Врачи, дежурившие на взлетно-посадочной полосе, осматривали прибывших на наличие признаков стресса, обезвоживания или авитаминоза, но выявить что-либо не удавалось. Пассажиры называли дату — июнь 1964-го, ссылаясь на вчерашние события. Кто-то рассказывал про разговор у стойки регистрации, кто-то про свежий кофе на борту и облака за иллюминатором. Прямо на летном поле были развернуты мобильные лаборатории для экспресс-анализа крови и состояния здоровья. Показатели находились в пределах нормы для их возраста, указанного в документах. Даже дети, которых медики опасались увидеть испуганными, без стеснения отвечали на вопросы и были сосредоточены на собственных игрушках. Особое недоумение вызвал багаж. Портативные чемоданы, сумки и пакеты из плотной ткани выглядели новыми и не имели никаких следов времени или пыли. Внутри находились вещи исключительно 60-х лет: женские перчатки, газеты, упаковки жевательной резинки и шоколада старого образца, билеты с печатями ушедших авиакомпаний. Даже элементарные проверки на следы биологических жидкостей, пыли или следов долгого хранения показали ничего необычного, все вещи будто только что изготовили и сложили в багаж. Сотрудники ФБР и Национального агентства по безопасности полетов немедленно приступили к опросам экипажа. Капитан Карл Беверли вместе с бортпроводниками и вторым пилотом Джеймсом Эллисом твердо стояли на своем. По их ощущениям, полет закончился спустя несколько часов после вылета из Майами, а сами они только что преодолели небольшую турбулентность, как вдруг увидели вместо привычных огней Пуэрто-Рико совсем другую взлетную полосу. Командир был уверен, что его часы еще работают. Секундная стрелка медленно двигалась вперед, отражая привычный ритм времени. Никто из экипажа не отметил ни скачка часов, ни ощущения долгого сна или потери сознания. Со стороны полиции и пограничных служб снова возник вопрос о документах. Каждый паспорт был осмотрен под ультрафиолетовым светом, все признаки подлинности присутствовали. В графах дата выдачи и окончания срока годности стояли числа и месяцы, которые полностью соответствовали актуальным стандартам 21 века. Разбирая этот парадокс, эксперты заметили еще одну странность. На всех фотографиях в паспортах пассажиры изображены точно такими же, как стоят сейчас на взлетно-посадочной полосе. Разница с архивными фотографиями почти не ощущалась, лишь некоторые дети казались чуть повзрослевшими из-за прически или стиля одежды, но возраст оставался прежним. Удивительное спокойствие и даже легкая растерянность читались на лицах пассажиров. Никто не выглядел обезумевшим или травмированным. Даже спустя несколько часов после посадки они подробно отвечали на вопросы следователей. Вспоминали о мелочах раннего утра, рассказывали, к каким местам хотели отправиться в Пуэрто-Рико и пересчитывали свой багаж. Старшая стюардесса Рут Нельсон вспоминала свою последнюю смену и не расставалась с картой маршрута, которая была напечатана на тонкой бумаге с логотипом авиакомпании. Несколько молодых туристов из Нью-Йорка не могли поверить, что на дворе далеко не 60-е, а технологии изменились до неузнаваемости. Один из них с удивлением рассматривал смартфон, который ему вручил врач для вызова родственников. Только когда информацию о чудесном возвращении подтвердили сразу несколько независимых служб, в аэропорт допустили первых родственников и представителей прессы, тщательно отобранных по спискам. Их слезы, потрясение и радость только подчеркнули невероятность происходящего. Родственники, которые уже давно потеряли надежду, видели перед собой родных, не изменившихся ни на день за прошедшие 60 лет. Зрелище это было настолько нереальным, что даже охрана аэропорта, привыкшая к экстренным ситуациям, с трудом сдерживала эмоции.
Пока весь зал ожидания наполнялся вспышками камер и удивленными возгласами, специалисты по авиации и техническому обеспечению приступили к расследованию следующей, не менее поразительной загадки. Все больше вопросов появлялось вокруг того, как люди могли не только остаться живыми и здоровыми, но и полностью забыть огромный отрезок времени, будто их вычеркнули из реальности. В течение ближайших часов после сенсационной посадки рейса 73 в аэропорту Майами начались первые допросы и тщательные медицинские осмотры. Психологи и врачи, приглашенные срочно из центральных клиник, один за другим задавали пассажирам простейшие вопросы. Кто президент? В какой стране они находятся? Какой сейчас месяц? На все вопросы люди с рейса отвечали уверенно, словно только вчера покинули континентальный берег. Они называли июнь 1964-го, искренне считая, что не прошло и нескольких часов с момента отправления. Удивление вызывали не только их ответы, но и абсолютная точность воспоминаний о деталях утра. Кто-то вспоминал, как спешил на регистрацию, другие перечисляли блюда, поданные во время полета. Никто не путался в рассказах, не прерывался на сомнения или паузы. Когда следователи спрашивали о последних событиях на Земле, пассажиры вспоминали про объявления в аэропорту, погоду и даже шутки сотрудников на стойке регистрации. Однако всякий раз, когда речь заходила о том, что происходило после последней турбулентности, в рассказах наступала полная пустота. Каждый пассажир утверждал, что помнит резкий толчок, усилившийся шум двигателей, затем короткий момент, когда они будто бы взглянули в иллюминатор, и больше ничего. Не было ощущения сна, каких-то снов или галлюцинаций. Не было ни страха, ни осознания времени. Психиатры, досконально тестируя память, использовали стандартные методики с картинками и вопросами на логическое мышление, но никто не мог назвать ни одной детали хоть на мгновение после последних слов экипажа по радио. Даже маленькие дети не жаловались на усталость, не капризничали и не вспоминали ничего необычного, у них не было тревожных воспоминаний. Хронология событий полностью совпадала с официальной версией исчезновения. Все участники описывали только утро перед взлетом, посадку в самолет и банальные эпизоды полета, до той самой секунды, когда связь с Землей оборвалась. Ни один не вспомнил о поисках, ожидании или ощущении длительного отсутствия. Когда им показывали современные газеты, журналы и телевизоры в залах аэропорта, большинство пассажиров реагировали с откровенным недоумением, а некоторые — с испугом. Пожилые пассажиры, которых уже давно ждали бы седые волосы и морщины, выглядели абсолютно так же, как на выцветших фотографиях из семейных архивов. Пограничники снова проверили документы. Паспорта, билеты, разного рода пропуска и даже чеки на багаж были выданы согласно стандартам 21 века, хотя сами пассажиры были убеждены, что их оформили за несколько часов до вылета из Майами. Даты выдачи и окончания срока действия паспорта, на удивление, не вызывали ошибок в цифровой системе, хотя на страницах стояли актуальные данные. Проверка ультрафиолетом показала все защитные признаки современных документов, но внешний вид и структура остались классическими для 60-х. В полиции всерьез обсуждали, каким образом люди не только не состарились, но и оказались владельцами актуальных паспортов, выданных спустя 60 лет после их загадочного исчезновения. Сумки и багаж открывались под контролем экспертов. Все предметы внутри выглядели так, словно их только что купили, ни одной потертости или следа времени. Старые плащи, визитницы с записками, женские шляпки, коробки с конфетами и даже несколько пузырьков с лекарствами соответствовали эпохе 60-х, а их срок годности еще не истек. В багажных бирках встречались коды аэропортов, давно уже переименованных или даже закрытых. Через считанные минуты основные находки были отправлены на экспертизу, а упаковки с шоколадом и жвачкой пробовали вскрывать для тестов. Ни один продукт не испортился и не потерял потребительских свойств. Когда врачи попытались выяснить, не страдают ли пассажиры амнезией или шоком, результаты оказались ошеломляющими. Каждый из людей с рейса 73 твердо знал свою фамилию, возраст и был абсолютно уверен в своих правах. Некоторые женщины вспоминали, как утром выбирали наряды и обсуждали отпуск с подругами по телефону-автомату. Мужчины делились впечатлениями о предстоящей встрече в Пуэрто-Рико. Ни одного упоминания о страхе, тем более признаков депрессии или посттравматического синдрома. Несколько раз эксперты просили описать свои ощущения, когда они увидели новые модели автомобилей, смартфоны и улицы города. Люди терялись, спрашивали, кто построил все эти небоскребы, почему на стенах так много электронных табло и почему полиция носит непривычную форму.
Заявления о потерянных десятилетиях официально зафиксировали сотрудники ФБР и спецслужб. Каждый пассажир подписал протокол, в котором подтверждал, до самого момента посадки в Майами они не ощущали никакого разрыва времени, никакой усталости, не имели признаков болезни или нарушения памяти. Более того, все помнили свои планы на день и были уверены, что смогут продолжить свою жизнь сразу после прилета в Пуэрто-Рико, как только им разрешат выйти из аэропорта. Даже когда один из следователей сообщил им текущий год и показал современные газеты, лишь несколько человек с трудом поверили в происходящее, а большинство решили, что стали жертвами розыгрыша или массового спектакля. Пока журналисты пытались выяснить подробности у официальных лиц, врачи и эксперты продолжали серию тестов для проверки возможности группового гипноза, массовой галлюцинации или иной психической причины. Однако даже после многоуровневых обследований не удавалось найти ни малейшей зацепки. Пассажиры не только не старели, но и не получали никаких знаний о событиях, произошедших за 60 лет. Их память как будто вырезала целую эпоху, оставив только яркое июньское утро, шум моторов DC-7 и внезапный свет со взлетной полосы Майами. И пока специалисты ломали голову над вопросом, как современные данные оказались в старых паспортах, а люди сохранили абсолютную целостность сознания, следующий этап расследования сулил еще более захватывающие открытия. Ведь официальные ведомства начали собирать все улики воедино, чтобы попытаться объяснить то, что происходило с рейсом 73 в Бермудском треугольнике. Когда первые результаты тестов и допросов были переданы дальше, в дело официально вступили ведомства самого высокого уровня, сотрудники ФБР, специалисты Национального агентства по безопасности полетов, представители Центра исследований паранормальных явлений и даже военные из Пентагона. Из Вашингтона за считанные часы прилетели эксперты по идентификации личности и анализу документов, а территория вокруг лайнера быстро превратилась в строго охраняемую зону. Самолет был оцеплен лентами, на стоянке развернули мобильные лаборатории, а каждого пассажира после повторного медицинского обследования переводили в отдельный зал на допрос. На борту Douglas DC-7 тем временем работали технические специалисты. Авиационные инженеры и криминалисты исследовали каждый дюйм фюзеляжа и салона. Номерные таблички и шильдики сверялись с архивными записями, краска и детали обшивки тщательно сканировались и брались на анализ. Внутри кабины пилотов не было найдено ни одной детали, не соответствующей стандартам 60-х. Приборы, ручки управления, даже сиденья — все было оригинальным и в идеальном рабочем состоянии, как будто самолет только что сошел с заводского конвейера. Одна из находок вызвала особый интерес у экспертов. В бардачке пилотов лежал навигационный журнал со свежей записью, датированный июнем 1964-го, в котором капитан Беверли отметил последние показания высотомера и координаты над Бермудским треугольником. Чернила не выцвели, листы не пожелтели, хотя по всем природным законам они должны были рассохнуться за 6 десятилетий. Параллельно шли допросы экипажа и пассажиров. Следователи задавали десятки уточняющих вопросов, просили вспомнить мельчайшие детали полета, ощущения во время турбулентности, реакцию на пропажу радиосвязи. Ни один ответ не выбивался из единой картины. До самого исчезновения каждый член экипажа и пассажир полностью контролировал ситуацию, никто не замечал резких запахов, странных звуков или яркого света. Медицинские анализы крови и тканей не выявили ни одного нестандартного вещества или признака воздействия химикатов. Даже анализ дыхания показывал идентичные нормы, соответствующие возрасту и состоянию организма по медицинским меркам 60-х. Десятки психиатров и неврологов, приглашенных для экспертизы, не смогли зафиксировать ни одного признака шока, гипноза или галлюцинаций. Память пассажиров строго до момента входа в облака над Бермудским треугольником. После этого — пустота. Тем временем в лабораториях Национальной криминалистической службы вскрывались и анализировались личные вещи. Женские сумочки, бритвенные наборы, коробки с леденцами, упаковки жевательной резинки. Исследователи под микроскопами находили только современные цепочки ДНК их владельцев и полное отсутствие следов разложения, хотя даже пластик и бумага, оставленные на воздухе, за такие сроки должны были рассыпаться. В одной из газет, найденных в чемодане бизнесмена Уотерса, обнаружили пятно от кофе, по химическому анализу совпадающее с сортом, который подавался в аэропорту Майами 60 лет назад. Дата выпуска газеты тоже июнь 1964-го, а бумага абсолютно свежая на ощупь.
На официальных брифингах руководители аэропорта и представители правительства ограничивались формулировками о технической экспертизе и расследовании причин происшествия. Операторы пресс-служб не допускали журналистов ближе, чем на 40 ярдов к оцеплению. Телефоны пассажиров временно изъяли для проверки, а любые съемки запрещались под угрозой уголовной ответственности. Около десятка следственных групп работали в разных зонах аэропорта. Часть изучала сеть радаров, часть проверяла все электронные логи за последние сутки. Инженеры сравнивали параметры полета, зафиксированные автоматикой при возвращении, с архивными показателями. Разницы не обнаружили ни в скорости, ни в высоте, ни даже в объеме топлива, который, как и полагается по старым нормативам, был рассчитан с запасом на весь путь до Пуэрто-Рико. Особое внимание уделили технологической экспертизе паспортов. Все современные элементы защиты, голографические ленты, тиснения, цифровые знаки присутствовали на документах, и даже программные коды на чипах считались корректными при сканировании базы Министерства внутренней безопасности. На удивление, ни одна попытка определить место и дату выдачи документов не дала результата. В базе значился только тот день, когда рейс 73 покидал Майами в том самом июне 1964-го. Однако цифровая подпись, записанная в память паспортов, соответствовала стандартам 21 века, внедренным спустя полвека после исчезновения самолета. В ходе разборки всего оборудования Douglas DC-7 были исследованы даже невидимые глазу детали: монтажные швы, проводка, изоляционная лента. Специалисты не нашли ни следов ремонта, ни изменений, ни единого намека на что-либо современное, кроме случайно оставленного разъема питания, который оказался частью оригинального бортового питания модели 60-х. В топливных баках были образцы авиационного бензина с химическим составом, характерным для исчезнувших заправок Южной Флориды тех лет. Лабораторные пробы показали отсутствие современных добавок, используемых в последние десятилетия. Начались закрытые совещания. Военные выезжали на объект в бронированных фургонах, а по периметру аэропорта дежурили вооруженные патрули. Были срочно организованы сеансы сканирования пространства над местом возвращения самолета. На радарах не обнаружили ни аномалий, ни погодных феноменов, ни следов деятельности человека. Даже архивные метеослужбы подтвердили, ни торнадо, ни магнитных бурь в этот момент не регистрировали. Вскоре к расследованию подключили специалистов по астрофизике, которые анализировали возможные сбои во времени и пространстве, хотя ни один расчет не показал нарушений в плотности атмосферы или магнитном поле. Почти одновременно следователи начали собирать доказательства из смежных областей. Сопоставлялись показания с исчезновениями других объектов в Бермудском треугольнике, допрашивались старожилы и моряки, анализировались сведения из отчетов прошлых лет. Все, что удалось установить, ни один из аналогичных случаев не сопровождался массовым возвращением людей в столь идеальном состоянии, да еще и при абсолютном сохранении вещей и современности документов. К вечеру того же дня по внутренним каналам аэропорта прошел специальный доклад. Эксперты не обнаружили ни природных, ни инженерных следов, способных объяснить случившееся. Все участники рейса 73 были живы, узнаваемы, документы полностью легальны, вещи аутентичны, а память пассажиров обрывалась в тот самый миг, когда самолет исчез много лет назад. Следствие продолжалось круглосуточно, но на каждый закрытый вопрос появлялись новые, куда более загадочные. Пограничники и эксперты авиации разъезжались по домам с чувством, что прикоснулись к чему-то, что не поддается объяснению. И пока лаборатории продолжали свои бесконечные анализы, главная загадка, как 61 человек мог проскользнуть сквозь годы незаметно ни для себя, ни для мира, оставалась открытой, обещая новые, еще более невероятные открытия в будущем.